ваш ремонт крайне хреновый. Конечно, он хреновый, если вам приходится платить вашим соседям за новый ремонт, еще не доделав свой. В таком случае вам необходимо думать в первую очередь над инженеркой. Помните правило, вы вкладываете значимую сумму в вашу инженерку. Без этого то, что у вас налеплено на стенах, уложено на полу, вообще не имеет значения. Если у вас провода искрят, трубы текут, и, соответственно, у вас духотура такая жесткая, что вообще нечем дышать. Или вообще просто либо холодно, либо сыро, либо еще что-то. Короче, климат-контроля нет. В первую очередь вкладывайтесь в инженерку, и тогда никогда такого не услышите.